What would I do without your smart mouth? Driving me in and you kicking me out. You cut my hair spinning. No kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's on the water, but I'm breathing fine. Ребята, давай, не давай, давай, I'm out of my mind. Cause all of me loves all of you, love you. I give you all of me. You give me all of you. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop seeing it, it's ringing in my head for you. My head's in the water, but I'm breathing fine. Мурашка, мурашка. You're crazy and Капустин, мне 43 года. Да. Родился я в замечательном сибирском городе Барнаул. Последнее время жил в Лос-Анджелесе. Житница голосов просто. Приехал сюда. Жизнь в Лос-Анджелесе, так сказать, не сахар. Маленький ввод. Это абсолютно замечательный автор, правда. Замечательный вокалист. Удивительный просто человек, правда. Это и Triangle Sun, узнаваемый голос. Это, конечно, и человек, который просто пишет невероятную музыку. Я фанат твой, правда. Вадим, мы хотели еще. Огромное спасибо за удовольствие. Посмотрите, у меня там не написано, срочно требуется хороший мужской голос. Вот здесь вот нет надписи, нет. Срочно такой... требуется хороший музыкант. У меня написано. И это уж просто это такой голос, а еще вот если бонус. Ну, ничего себе. Требуется. Становится очень тепло. Становится тепло. А мы как теплолюбивые люди, понимаешь ли, любим комплименты. Вадик, а здесь написано, идите к хорошенькой девушке. Полина, Полиночка, вы очень очаровательны. Спасибо. Но я ведь о музыке не смогу думать. Как же? Я вас буду направлять. Я буду зачарован. Я буду заставлять. Господа, при моем глубочайшем уважении к вам, низкий вам поклон. Спасибо. Я выбираю господина Агутина. Вадик! Молодец! Правда, тут весело. Это было так божественно, спасибо.
его парня дождался.